Здравствуйте. Здравствуйте. Влады, Спасибо вам. За что? Не за что? Ребята, не за что наша армия и наша страна позорилась на весь мир. Доверила командовать бомжу Сталину безграмотному чурке. Отсюда у нас такие потери. Вторую мировую войну организовал. Сталин собака. И отсюда такие жертвы. Чем раз больше, чем у немцев потери. Мы победили. Вам спасибо за наше нет, будущее. Нет, не мы, не мы победили. Сталин, когда кончилась война, он отказался принимать награды и сказал, я войну проиграл, парад принимать не буду. Говорит, конюху, жукову, ты будешь на кобыле принимать. Один класс собрался, ты будешь гад принимать. Нет, нет, нет. Первая победа. Знаете такое понятие? Первая победа. Нет. Дайте тогда посвятку, раз ни хрена не знает. Ладно. И ты дай тоже. Спасибо вам. Я хорошо говорю? Да. Вы не встретите больше такого участника войны, как я. Может быть одного из тысяч, который вам скажет правду, чтобы вы понимали, что к чему. Как вас зовут? А? Как вас Василий зовут? Иванович меня зовут. Василий Иванович, что для вас э, истинная вера в победу? Что? Что для вас истинная вера в победу и кто такие настоящие герои? Нам важно проходите, донести до нынешнего поколения. А? Товарищ полковник, будьте генерал-полковником. Да, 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 И вы тоже. Музей, У вас, по три звездочки, будьте генерал-полковниками. Да. А, спасибо. Кто такие истинные герои? Истинные герои? Ну, как вам сказать, Покрышкин, Кожедуб, которые, значит, самые... Воевали по-настоящему, понимаете? Ну у нас мало было героев, Истинный герой. Истинных герои, героев... у нас не нашлось. Истинного героя, пристрелить Сталина или задушить его собаку, и, и отнять у него командование, как Наполеон и командовать армией у нас бы не было таких потерь, и Второй мировой войны бы не было. Сталин гадюка развязал Вторую мировую войну. Он же напал вместе с немцами на Польшу и польских офицеров 40 тысяч расстрелял. И 200 тысяч польской элиты истребил на Урале, еще вы узнаете об этом.